Когда мне говорили, что на Шри-Ланке сумасшедшее движение, о нет, они просто не были во Вьетнаме. Здесь каждый день как сцена из боевика, скутеры в 6 рядов. А если ты пешеход, просто иди, не тормози, не останавливайся, тебя как-нибудь объедут. Серьезно, проверено, тебя реально объедут со всех сторон. И кажется, вьетнамцы вообще не смотрят по сторонам. У многих нет зеркал, но они все равно едут уверенно. Про правила дорожнего движения тут вообще не знают. Но знаешь, в этом хаосе есть своя магия. Все друг друга чувствуют, что ли. Ну, добро пожаловать во Вьетнам.